Моє вітання, працює телерадіокомпанія Степ у травні цього року. Жортоводська громада на позачергових виборах більшістю голосів обрала нового міського голову, віддавши перевагу Тарасенку Василю Веніаміновичу. Зі вступом на посаду новообраний мер жовтих вод пообіцяв одразу громаді, що буде відкритим у своїй діяльності і планах стосовно міста, висвітлюючи основні моменти в своїй роботі, зокрема, і взагалі міської влади, 11 вересня виповнюється рівно 100 днів, як Василь Тарасенко вступив на посаду міського голови. Цієї нагоди мер запросив представників місцевих змів і надав короткий звіт результатів роботи за даний період. Прес-конференція під назвою «10 кроків до 100 днів відбулась у приміщенні виконавчого комітету Жовтоводської міської ради. Какие шаги були підприйняти і що було зроблено за цей період времени. Украинская символика, все эти флаги Будут поддерживать национальный дух Желтоводцев Наверное, каждый политик Может говорить, что мы живем в нелегкое время В принципе, я тоже Могу сказать и подтвердить эти слова Да, действительно, на сегодняшний день Мы живем в очень нелегкое время Вы знаете, что у нас происходит на сегодняшний день В стране значит, Что происходит АТО А, образно говоря, в принципе Происходят военные действия и, скажем так, за 23 года независимости Украины ну, не было нас такой сложной ситуации, которую на сегодняшний день мы имеем. В принципе, скажем так, каждый мэр, предшественник мой, каждый мэр города может тоже сказать, что они тоже скажем, жили в определенное значит, время, тоже в каждом были определенные сложности, значит, разные этапы времени, то же самое. Но все-таки такого тяжелого времени не было за 23 года независимости Украины. На сегодняшний день то, что у нас в стране идет война, значит, на сегодняшний день у нас гибнут наши люди. Значит, и что можно сказать именно конкретно за желтые воды? Значит, на сегодняшний день у нас в АТО участвует 109 желтоводцев. У нас все, скажем так, живы и практически все здоровы. Значит, у нас два человека было получили ранение, но, скажем так, все люди живы и здоровы. И один человек находится в плену, но я думаю, в ближайшее время значит он появится у нас. Один человек пропал без вести. Пока мы не знаем ничего, сто процентов нет информации. Вы знаете, значит... У нас есть организация «Афган», при которой мы организовали значит, сбор средств для участников АТО, значит, собирали немалые деньги. Предприятия города многие-многие, жители города одни остались равнодушными. Проводили мы значит, наш день города, но он был направлен сказать, не как увеселительное мероприятие, значит, он был направлен на поддержку наших военнослужащих, участвующих в АТО. Создана кардиционная рада, так называемая, значит, волонтеров, находится комната 115, значит, в здании исполкома, где сидят наши волонтеры и занимаются, скажем так, проблемами семей военнослужащих, участвующих в АТО. То есть максимально, что могли, помогали, значит, и помогают нашей армии. Кроме этого, на базе предприятия «Темп Электрон» значит на сегодняшний день то есть мы уже отремонтировали два БТРа и отдали их в воинскую часть города Криворога значит сейчас у нас ремонтируется один БТР и одна та самая боевая разведывательная машина десанта Бардем в заводе Электрон я думаю в ближайшее время мы ее отремонтируем а также достигнута договоренность у нас есть скорая помощь в МСЧ, Шевроле, автомобиль, значит, достигнута договоренность, мы ее забираем, ремонтируем и то же самое отправляем в Криворог, воинскую часть, ну, совместно, наверное, с этой техникой мы отправим. На сегодняшний день мы обследовали и просмотрели все наши укрытия, которые есть в городе Желтой Вода, потому что, в принципе, скажем, со времен Советского Союза никто этим вопросом не занимался вообще. То есть какие-то укрытия соответствуют требованиям, какие-то не соответствуют. То есть на сегодняшний день ПЖРО, допустим, просмотрела все максимальные подвалы и очищает те, которые у нас есть. Практически у нас все готово. Сотрудник отрабатывает вариант эвакуации, допустим, там детей со школ, детсадиков, с предприятий жителей города будут расписаны все маршруты движения. То будет доведено до граждан города, будет доведено сказать, до руководителей предприятий, до, до руководителей школ, садиков. На сегодняшний день в Желтых Водах порядка 350 человек переселенцев. То есть по мере возможности мы их расселяем. То, что город может, максимально помогает значит переселенцам. Кроме того, то, так же самое, значит, наши волонтеры э, собирали помощь переселенцам, то же самое, скоти адресно раздавали, развозили и отдавали переселенцам. Когда возникла вот эта ситуация вся в стране, украинцы э, как-то объединились, поднялись духом и то же самое желтоводцы. И вот на сегодняшний день, значит, скажем по моему распоряжению, значит, мы вывесили флаг Украины, флаг желтых вод. Думаю значит, что вот эти все, вся украинская символика, все вот эти флаги будут поддерживать национальный дух желтоводцев, наших украинцев. Тоже очень много вопросов, много проблем, но мы стараемся максимально им опикываться и заниматься. Как вы знаете, я высказывал нарекания в сторону нашей милиции Желтоводской негативно высказали депутаты негативно о работе нашей милиции. Значит, ну и через время произошло смена руководства. То есть немножко ситуация в этом вопросе улучшилась. И взяли 40 игровых автоматов. То есть закрыли все точки в желтых водах по игровым автоматам. В свое время значит, на кладбищах у нас на Калунинском кладбище, особенно сказать, было много развороченных могил. Мы выезжали комиссионно неоднократно. Работники милиции дежурили на кладбище. На сегодняшний день, слава богу, эти все действия прекратились. В городе все нормально, все спокойно. На, допустим, перекрестках города и в таких в местах очень напряженных будет установлено 9 видеокамер. Информация с этих камер будет приходить на дежурную часть милиции. Работаем значит, в направлении пункта приема металлолома. Чтобы это было все законно, то сейчас я считаю, что милиция стала более тщательно работать в этом направлении. Конечно, работы еще много есть, но я думаю, в ближайшее время значит, тесно сотрудничать мы понемножку наведем порядок в городе. когда приступил к должности мэра, значит, я сразу назначил там 4 комиссии. первая комиссия, это была, сказать, по проверкам тарифа водоканала. Вторая комиссия с постоянной превратилась, то есть временной превратилась в постоянную, это комиссия по теплосети, на сегодняшний день она работает. Значит, была создана комиссия по чистому месту и создана комиссия по люкстору. Все эти комиссии отработали, за исключением комиссии по тепловым сетям, которая осталась постоянно действующей. Когда были утверждены новые тарифы для водоканала нашим НКРЕ, на которые, скажем так, мы не можем повлиять. Потому что, так сказать, это регулятор цен государственной Создали комиссию и попытались проверить, насколько правильно были данные водоканалам. Нашли кое-какие нюансы, которые можно было бы, скажем так, не включать водоканалу, то это получилось в тарифе меньше одной копейки. В кабинет министров, в Верховную Раду отправили письма, отправили свои предложения. На сегодняшний день пока ответа никакого не, не получили. Я настроен на то, чтобы было это менее затратно для нашего населения и как-то каким-то образом это минимизировать. Значит, кроме того, то, что я говорил, значит, будут проверки и по КП в ЖРЭО, и по ритуальным послугам, значит, и много-много еще будет всего. В частности, сказать, могу сказать, по совхозу уже Желторычанский. Запустили, значит, и КНС заработала, и воду дали. Да, есть Вопросы сложности по, по воде и, в принципе, водоканал занимается совхозом, ну, скажем так, полублаготворительно. До весны следующего года проектно-сметная документация будет выполнена и на, на лето, летом следующего года мы полностью там поменяем сети водопроводные по совхозу и канализационные. Мы эту работу выполним. Но опять же, нужно для этого денег. Тоже очень много вопросов, много проблем, но мы стараемся максимально им опикываться и заниматься. Если человек нормально работает и готов сотрудничать со всеми, со всеми работать. Вот на сегодняшний день все замы поменялись. У меня и первый зам, значит, по экономике и по общим вопросам поменялся директор коммунальное предприятие рыночной торговля и парковка, значит, и поменялся директор КП «Чистое место». Вы вспомните мою предвыборную кампанию, когда я шел сюда. Если человек нормально работает, я готов сотрудничать со всеми, со всеми работать. <music> спасибо желтоводцам, спасибо частным предприятиям, которые, скажем так, носили свои финансовые средства, за которые покупали все меньше, щебень, песок. за 100 дней. 600 квадратных метров асфальта мы уложили. По моей инициативе забетонировали, скажем так, ямы. Хотя было много скептиков, но на тот момент было единственное решение. Или у нас будут машины прыгать по ямам, и ничего можно не делать, или можно что-то хотя бы предпринять, сделать. То есть спасибо желтоводцам, спасибо частным предприятиям, которые, скажем так, вносили свои финансовые средства, за которые покупали меньше щебень, песок, значит, и спасибо пожиро, который делал эти работы, и дальше работа продолжается. Таким образом мы сделали порядка 500 квадратных метров ям, сделали а как вы знаете, я говорил, что у нас 6 тысяч квадратных метров ям по городу желтые воды. По капитальному ремонту дорог, значит, у нас подрядчик Риверох. это асфальтирование улицы Ватутина и э, исправление своих недостатков и асфальтирование площади Ленина и частично там улицы Хмельницкого. Достигнута договоренность с Гранд значит, и той, той маршрутом, который есть у этих автомобилей, значит, то же самое будет ремонтироваться асфальтового покрытия. На, на сегодняшний день, буквально на днях, начнут ремонтировать в районе шахты, там где-то порядка 200 квадратов по улице Валявка. Значит, ну и дальше будут продолжаться по, по, по пути исследования, то есть будут, будут финансироваться грант бизнес-инвестом, значит эти работы будут дальше выполняться. То есть предприятия вкладывают деньги в дороги, опять же сказать, по которым они ездят и которые они разбили. Пришли к мнению о том, что нам необходимо все-таки сделать въезд в город Желтые воды со стороны Киева, со стороны серно-кислотного завода. От кольца нашего значит, в сторону серно-кислотного завода полностью отремонтировать эту дорогу. На сегодняшний день, как я ранее уже говорил, значит, более 20 дорожных знаков заменено. Кроме того, у нас значит, сделана дорожная разметка. Опять же, сказать, не вся 100% не хватает. Немножко, естественно, мы будем дальше продолжать делать. Нам нужно заасфальтировать еще 36 квадратных метров, а потом это самое, значит, дальше наносить разметку. И у нас будут установлены новые светофоры в количестве 4 штук. Это по улице Кропоткина, по улице Богуна и по улице Гагарина. будем выполнять работу. Я думаю, что, скажем так, до конца года, может раньше, мы осветим и вот эту часть города. Я обещал две улицы, что мы до конца года сделаем. По улице Гагарина практически э, закончили установку светодиодных э, фонарей. Вторая улица – это улица Ватутина. И э, третья – это у нас э, наш бульвар Петровского от, скажем так, Богуна до Кропотки на освещен. Будем выполнять эту работу. Я думаю, что, скажем так, до конца года, может раньше, мы осветим и вот эту часть города. Старый участок находится в аварийном состоянии, и если, не дай бог, он выйдет со строя, ну, будет, скажем так, экологическая катастрофа. Для желтых вод выделили 2,5 миллиона гривен для строительства участка коллектора в районе завода «Электрон». Значит, старый участок находится в аварийном состоянии, и если, не дай бог, он выйдет со строя, ну, будет, скажем так, экологическая катастрофа, то есть некуда будет качать наши сточные воды на наши очистные сооружения. И в этом году так сказать, с областного бюджета выделили 2,5 миллиона. Желтых вод софинансирование на 77 тысяч, эти деньги есть. Генподрядчик по выполнению данных работ фирма Альянс 8, город Синельникова. Субподрядная организация, которая будет выполнять эти работы, значит, наше желтоводское предприятие «Гидромонтаж». Значит, для выполнения данных работ э, мы перенесли 13 металлических гаражей в зоне строительства, которые сказать, временно стояли неузаконенные, дали возможность, э, то есть и помогли гражданам перевести эти гаражи э, и сейчас выделили им землю в соседнем массиве гаражного. В принципі, ми готові. Готові всі практичні підприємства, і комунальні, значить, і другие кассетні зимового періоду. Теплосеть готова практично казіння зимового періоду, то есть оборудование это котлы. Готово на 89 процентов и сети готовы где-то порядка там на 80 тоже там где-то 6 процентов при закачивании воды в систему будут смотреться порывы и тонкие места устраняться то есть в принципе самая большая проблема это наш долг населения то есть за руки незалежности мы задолжали за газ порядка 34 миллионов гривен то есть сейчас по 217 постанове, значит, открыт специальный счет, на который собираются э, деньги для проплаты на газ. То есть за счет сейчас э, тяжелая ситуация с зарплатой в тепловых сетях, задолженность зарплаты порядка двух месяцев. За июль месяц работники тепловых сетей получат зарплату. Э, ну и в то же время мы собираем деньги для того, чтобы сказать, можно было проплатить э, деньги за газ, потому что без Попароднее не платы за газ, никто газ на город не включит. На сегодняшний день у нас на спецсчете лежит миллион двести тысяч по газу. Ну, по крайней мере, я думаю, что еще где-то порядка миллиона мы насобираем. Везде заявлено, везде все сказано, что будет объем газа поставляемый нам будет на 30% ниже. То есть по любому тепловой режим уменьшится так, если минималка в квартире была 18, то она, наверное, будет 16. Я думаю, что в ближайшее время значит, тепловые сети донесут до СМИ, до желтоводцев э, четкую раскладку по температурным режимам, четкую раскладку по потреблению там, в месяц количества газа, на какую сумму и так далее. И потом. а так, в принципе, мы готовы. Готовы все практически предприятия э, и коммунальные, значит, и другие к осенне-зимнему периоду. будут официально э, рабочие места, которые люди будут получать заработную плату, э, значит, э, эти самые налоги будут отчисляться в бюджет. Начнем с малого. То есть поменялся руководитель КП «Чисто значит Сейчас рассматривается вопрос ну, на сегодняшний день, скажем, на ближайшее будущее, приобретение сортировочной линии. Большую часть отхода мы будем сортировать и, скажем так, продавать. Да, да, да. А мусора мы будем иметь столь мало, что нам даст возможность увеличить эксплуатацию нашего полигона на многие годы вперед, скажем так. Пока на сегодняшний день будут контейнера стоять, те, которые стояли. У нас есть сейчас денежных средств. Сейчас скажу порядка где-то на сегодняшний день 63 тысяч мы закупим еще, сделаем новые контейнера. Будут официально рабочие места, которые люди будут получать заработную плату, значит, эти самые налоги будут отчисляться в бюджет. Предприятие, которое обслуживает, оно должно получать деньги на свой расчетный счет. Я в своей предыдущей компании обещал, значит, привлечение еще инвестиций. Это инвестиции, значит, небольшой там перерабатывающий цех. Но на сегодняшний день пока там по Киеву чисто документально оставляют вопросов. Но появились на горизонте, значит, другие товарищи. Если удастся, это будет еще там несколько десятков рабочих мест для желтоводцев. Власть максимально открыта. Общаемся, решаем общие проблемы и думаем о том, как Лучше жить нашим горожанам-желтоводцам, как, как наш город сделать лучше, краше. Когда сказать, была предвыборная кампания, было значит, открыто два телефона, и они остались на сегодняшний день горячей линией мэра места. Есть специальный журнал, специалист записывает все вопросы, потом эти вопросы попадают журналом ко мне, я их изучаю, смотрю, расписываю по исполнителям, и потом исполнители значит, или принимают какое-то решение, или делают какое-то действие, или значит, уведомляют звонившего письменно о том, что, как, то есть отвечают на вот эти все вопросы. По электронной почте тоже приходит масса всевозможных вопросов. Мы отслеживаем эти вопросы и общаемся, и отвечаем скажем, нашим жителям на эти вопросы. Личный прием граждан раз в месяц. А в принципе, значит, двери, власть всегда открыта, двери открыты перед всеми, перед жителями города. То есть власть максимально открыта. Общаемся, решаем общие проблемы и, и думаем о том, как лучше жить нашим горожанам, желтоводцам, как лучше сделать, как наш город сделать лучше, краше. Как-то там было все спокойнее при других мэрах, а тут все сразу навалилось, поэтому, конечно, это надо иметь силу характера да. и воли и всего Черчил. и оптимизм, да. чтобы это все вот как-то переварить будет что что хорошо. Все мы то, что намечено сделаем и э -э сделаем желтые воды городом садом. Я надеюсь. Мы тоже, мы тоже. Спасибо. Мы тоже. спасибо вам. Что, спасибо. Спас... Вам.